Этот звуковой эффект используют блогеры-миллионники при монтаже своих Reels. Он подходит, когда нужно убыстрить долгий процесс, помогает сослаться на факты с прошлого, например, подчеркнуть противоречия в заявлениях политика 15 лет назад и сейчас. Создает динамику, помогает продвигать ваши Reels. И это звук перемотки пленки. Используйте его для увеличения вовлеченности зрителей. Но при этом не забывайте, что монтаж — это действительно важный, но не самый главный инструмент в продвижении ваших Reels. Важны знания по работающим стратегиям продаж через них. И я их собрала на своем бесплатном воркшопе. Чтобы его посмотреть, переходите в описание моего профиля.